Так, все отлично, очень красивые здесь оттенки, камушки. Так, мы идем по дороге. Это угольная набережная. Видите, какой даже дом колоритный. Мы отошли от озера, потому что там прям дома мы видели прям вот рядом с водой. Так, а здесь тупик пишет. Ну, в общем, мы первый раз, поэтому мы вот так ищем. Ищем где. Вот сюда нам пришлось идти среди таких заборов. А вот такие елочки. Голубые елки. Ель. Ребята, мы пришли на спасательную станцию. Собака. Здороваемся вот с этой вот собакой. Испугалась. Давай. Что ты там заснял? Собаку. Короче, это тупиковый. Но не было написано, что это тупик здесь. Нам пришлось пройти. Значит, в связи с тем, что мы уперлись в тупик, мы все-таки решили выйти к озеру. Еще раз, он рыбак, мимо которого мы проходили. Здесь-то место хорошее поплыть. А он забор, во-первых, Что, вот здесь. получается, разлив не замерз, а А залив вот здесь- замерз? Ну что, там есть тропинка, Коль? По-моему, есть. Нет, там забор. Что ты не видишь? Нет, я вижу... забор закрыто. Но там тропинка есть. Но закрыто забором. Вот, пожалуйста, те, кто смотрит. Вот куда нужно приезжать и разбираться за забариванием. Вот Так, такой мы- домик, в котором, не знаю, видимо, никто уже не живет. Да. И тут рядом какой-то... Ну, здесь вот жилой. И прям смотрите, вот место, вот представляете, вон, это же вообще чудо. Выход прям на озеро. Озеро прямо у тебя на участке. Да, класс. Да, такой домик вообще просто невероятный. Елочки, сейчас я его закрою. И тут же рядом, смотрите, вот такой домик. А, кстати, здесь же этот шалаш? Это вот Да. не устаю удивляться. Вот тут вот дом, весь участок. И это вообще шикарное место рядом с озером. И вот такие дома вот рядом. Блеска нищета называется. Давай ему палку Да. Так, ну сейчас, наверное, поворот к озеру. Красивый домик. Раз, два, три. Так. Просто мы сейчас смотрим, да, наверное, мы опять пришли в тупик. Ребята, у нас сейчас поход по тупикам. То есть наша задача выйти к озеру. Мы его вон видим. Но тут полностью все перегородили. Напустить на них правоохранительные органы. Вот, смотрите, люди как тут расположились. И озеро. Ребята, вот спасибо, нам помог человек. Попался вовремя нам. Смотрите, мы куда проходим. И здесь скрытый выход к озеру. Скрытый, красивый. Отличный. не догадаешься, да? Да. Мы уже уходить собирались. И сюда бы не пошли. Да. То есть вот вы сейчас вместе с нами вот там вдали озеро. Ура! Оля сейчас вот об это чуть, видите, как накопала. Но она удержалась. Значит, у тебя хороший вестибулярный аппарат. Ничего себе, наоборот. О, смотрите. Оль, поставь мне. Вот. Короче, в результате получается, что мы дошли. Смотрите, я тебя спасла, наверное, немножечко. Красивый мостик тут. Все, ребята. Так что кто-то тут хорошо расслабляется. И мы тоже умеем расслабляться. Вот пришли тоже сюда расслабиться. Интересно, так здесь что-то посадили. Что посадили, засыпали. Ребята, нам опять посчастливилось. Обалденной красоты березки и голубое небо. Так, ну что, мы сейчас ищем место для костра. Сделаем пикничок. С вами поделимся. Тепло здесь, да. Здесь и купаться можно. Вот здесь, может, остановимся? Да.
Ну, надо найти костровище. Как мы еще? Мы что, свое собственное будем делать? Мне кажется, надо найти готовое костровище. Он уже сложил кто-то. Спасите наши души. Ребята, вот мы пришли к каналу, который вот вокруг этого дома. И я не знаю, как мы сейчас обойдем. В общем, экстремально будет что-то. Перепрыгивать как-то. Вот такой вот канал здесь. А нам нужно... Ну что, там есть, да? Нормально? Так, вот Оля уже перешла. Да. Ничего себе. Опа. Вонячно, да, даже так? Фу, да. Конечно. Так, вот мы перешли, слава богу. Так, идем по деревянному мостику. Это был видеооператор вообще. Не охранник, а оператор по видеонаблюдению. Здесь где-то есть мангал. Так, ребята, вот нашли уютную очень дорожку. Вот здесь что-то похожее. Разжигался костер. Но смотрите, какие веточки. Обратите внимание. И очень по-весеннему. Хотя сегодня еще только 24 февраля. Так. Ну вот идем по тропинке. Куда заведет, не знаю. У нас исследовательская экспедиция. Вот такой приятный, очень золотистый сок. Мелко, видимо, в центре. Так. Ну тут что-то уже так мокро. Мангал среди какого-то болота. Так. Ой, Оля, осторожнее, я сейчас тоже уперлась в эту штуку. Выбираемся, ребята. Осторожно, вот эти ветки. Так, куда-то идем. Какие места. Значит, что происходит? Происходит вот что здесь очень мокро. Так, вот там, видите, какой симпатичный. Так. Ну, значит, придется тогда нам, потому что здесь что-то как-то уж очень мокро. Мы сейчас вернемся обратно. Вот мы взяли такой мангал на всякий случай. Вот пробираемся с ним сейчас в то место, где было сухо, где уже там что-то как будто когда-то кто-то жег. Вот, потому что здесь, здесь неуютно. Я не могу остановиться, мне тяжело мангал нести, мне надо его донести. Фу. Да, на солнышке мы будем, конечно. Так, почувствуйте разницу. Там, где мы были, и вот здесь. И сухо, да. Так это вы хотите аж туда вон вернуться или... Так, Оля смело приступила к розжигу костра. Нам нужно сейчас угли сделать. Так, высыпали угли. Вот видите, мы какую конструкцию сделали? Во-первых, от ветра, во-вторых, чтобы землю не жечь. Священный момент. Да. Да, все-таки то, что мы уголь купили, вот Оля у нас наставила, она сделала правильно. Стояла на уголь. Да, видите, как Ну хоть решетку я поставишь, она и не развалится.
все, а я тогда... Давай. Хорошо. Так, сейчас решеточку достаю. Надо дождаться, да? А тут и так Но они должны Они должны, конечно. и Да. продымиться. Они должны быть белыми, понимаешь? Да, да. Не на черных Белые. Ну, залей делают. Они у тебя полуготовые, да, эти штуки? Типа у вас колбасы? Нет, они полностью Нет, не ну они не как курица, конечно. Ну, имею в виду, что они такие, как эти полуфабрикаты, как котлеты там, да? Да. Это упал мешок. Так, здесь такая мокрая трава. Какой-то ручей. Какая белая березка. Дорогие друзья, Снимай быстрее. А от чего это? А, это он так капает? жир. От жира. Я же сказал, Ну, что нормально. лопнет. Я тебя сразу предупредил. Мы сейчас жарим Переверну. купаты вот такие вот замечательные. И обратите внимание, что мангал у нас, мы нашли мангал, у которого не было дна. Но при этом мы нашли старый, обратите внимание, системный блок. Поэтому, знаете, дорогие интернет-зрители, если вдруг вы в походе найдете компьютер, не отчаивайтесь, его можно всегда использовать как мангал для жарки разных сосисок, шашлыков и прочего. И лозунг примерно такой: если компьютер вас достал, преврати его в мангал. Да пускай, Лиз. Да, Знаете, что-то как не поджарить? горит. Да. Называется «Мы не Не горит, хорошо. Нормально. Главное Это- вовремя. Это сало капает, поэтому он... Так шикать это понятно, но огонь-то есть. Поэтому все время переворачивать надо. У нас будут купаты, дети, на открытом огне. Да. Да. Ой, как красиво. Если вы так страшно хотите бабахнуть, давайте бабахнем. Так, у нас к этим купатам в этот раз шампанское. Можешь прочитать какое? Это первая серия Блюдо опять? марлезонского балета. Да, марлезон. Марлезон. Интересно, это итальянское или какое? Опять, у нас мы по итальянски. Это российское. Хотя написано. Только название. У покупателя ж надо через время. Ну да. Сейчас попробуем, потом будем. Очень тепло. Очень кеша. Солнышко, представляешь? Да, солнце, Мы все поэтому классно. переживали. Поэтому классно. Так, Оль, я пока Я переверну. снимаю. Дорогие мои друзья, Смотрю, да. сейчас будет торжественный момент. Никто, кстати, не хочет больше за меня пооткрывать шампанское, а то у вас как свадебный генерал. Ты у нас это генеральский А у меня такое шампань. ощущение, что я шампанское уже открываю за день, за неделю, по-моему, уже раз пятый. Или, может быть, третий. Что-то мне напоминает. Не будем про это. Ну, нет, конечно. Я так полагаю, что Лика склонна к несколько другому юмору в рамках своей. Ура! Ну и что? Вот стоят вон бокалы. И кто тут так... А это ж надо держать, потому что польется. Так. Это, ветер. И кто тут так спешил? Открывай. Уже скоро-скоро. Скоро-скоро. Змея такая. Да. Значит, что нам мне здесь нравится? Нам Вы всем её не очень нравятся розовые вот эти вот веточки. Золотистая осока прям рядом здесь. Вот эти вот веточки уже тоже, открыл, давай, смотри. Давай. В принципе, вот ветер есть, но нам тепло. Хорошо. Ну, место нами А хлеб? не совсем мало. Мы здесь первый раз. Первый раз. Стакан наливать. Это чистое? Да, да, абсолютно чисто. Это как раз
единственная тарелка, по-моему. Так, которая- ребята, надо... Самое главное, это наше блюдо, надо за ним следить. Ну, потому что... Так, все, Вот. я буду за ним Так, следить. кому наливать стакан? Не сюда. Так. Ну, у нас синдром опережающего шампанского. У нас еще купаты не блюдо-то же готовы. сухое, да? Я Да. правильно? Да, а мы уже разливаем тебе шампанское. наливать или- Давай, ну давай. У кого Снимаю. там шампанское есть? Ну давай. Вон же сказали. Ну что мы делаем? Мгм. Телефон открыт. А куда мы его? Такие яркие, красные. Закусать цветы. хочешь? Вот еще мы его брали, да? Так, давайте. Ну, можно костер сделаем. Вот этот дзынь волшебный. Давайте. Тебя ж просили не брать руками. Господи. Все, бесполезно. Давай. Дзынь. Дзынь. А мне посмотри, сколько налил. Сейчас поделюсь. Давай. Влага. Все, давайте. За это новое прекрасное местечко. Сейчас сгорят. Ну вот дрожжевое. Почему-то наше шампанское дрожжевое. Почему-то. И Я горько. был уже 5 минут назад. Дрожжевое и горько. Снимай меня. Очень получилось вкусное блюдо. Брынза, купаты, ржаной хлеб. Очень здорово. А впереди у нас еще чай со всякими вкусняшками. Итак, у нас пиршество продолжается. Мы помимо купат сделали еще бекон. А вот здесь вот так вот. Ну, остатки. Гастрономический. У нас еще вот такие вкусненькие. Надо кулинарную желтые. передачу вести. Вот. И Высоцкая. всем очень тепло. Все потому что одеты там по 6 шкур на них. Да ладно. Нет, У нас всего 3. Оли 3. У меня тоже 3. Сейчас я немножко утеплюсь. Нет, Вот. 3 это моя собственная. Бараша 2. Уже 3. Тоже Две это не моя. Да. 11. 18 штучек. И, ребята, чай горячий. Это вообще так хочется сейчас горяченького чайку. Погреться. Сейчас мы это сделаем. Чаек разольем. Ну, ветер почему-то поднялся. Очень сильный ветер здесь. Да он то есть, то нет, нормально. Ну, у нас там вот есть еще костерок. Сейчас там вот можно там еще погреться. Слушай, иди ты купайся, сразу согреешься. Кстати, да. Но купаться что-то не хочется. Придержать. Следующая Даже. порция Бекона, да. бекона. Хорошо. Так. Оля приготовила. Вот это теперь твоя технология. Видишь, почему? Я хочу сказать, ребята, что вот мы так комфортно сидим, потому что мы очень тепло одеты. Имейте это в виду, если вы вдохновитесь. Лучше больше, чем меньше. Да, Снять надо не просто очень многослойно и много всего одеть, чтобы себя комфортно чувствовать. Сейчас твои технологии испытывать. Ой. Своеобразно. Ну как? Мне нравится очень даже. Так сильно прожарено, хорошо. Такой вот бутербродик. Я свинину, честно говоря, не ела несколько месяцев, наверное. Мне так очень кажется необычный вкус, такой странный. Которого я совсем отвыкла. Значит, мы планируем после чая еще продолжить исследование этого берега. Ну, мы еще решим. Не знаю, у нас еще залив здесь недалеко. У нас голосование будет, да? Ну, мы посоветуемся, как нам лучше. Просто, ну, мне кажется, уж раз мы сюда так добрались, именно нужно уже этот Сестрорецкое озеро разлив исследовать. А уже берег Финского залива разлив, это уже, наверное, другая история. Да, вон там еще островки вдали виднеются. Такая водичка. И вы знаете, ребята,
Я еще ни разу эту камеру GoPro-шную не засовывала под воду. И мне так как-то необычно и страшновато. А вдруг с ней что-то случится? Она новенькая совсем. Так, ну ладно, при вас вот эксперимент. Воду. Я так. Да, и вот какой ветер, блин, вообще, смотри, какая травка хорошая. А там зеленая, видишь, прорезается, да? А, вот, да, вот растет. Вот как все, видите. Я сейчас опустила камеру под воду. Опустила ее. Вода холодная. Ну класс. Вау, я тебя понимаю, когда ты купаешь. Какой класс, правда? Это супер, да. Да. Ой. Ну как-то можно было бы искупаться, но... Не знаю, что-то неохота раздеваться просто. Вика, а что там? Где-то. Там берег, что ли, или что, да? Вон вдалеке, мне кажется, это только трава и просто очень мелко. А вообще там берега нет. А, так это вообще другая сторона, на другой стороне настоящий лес. Да. Башня наша. Башня теперь отовсюду видна. Представляешь? Отовсюду видна она. А это вот дымит, это, наверное, ТЭЦ там дымит. А, да? Да, скорее всего. Только ТЭЦ так может дымить. Ничего себе, вот это да. Ну, хорошо, что мы сюда подошли-то. Здесь какая-то рядом. Странная площадка. Смотри, это вообще какой-то странный, как вообще. Как ягель. Да? Он похож, А. что это вообще не мох. А что это такое? И вот видите, Вот видите, вот этот песок красный. красный песок какой-то. А И и тут почему-то- так мягко, да, чувствуешь? Да. Как И там- своеобразно. Как будто это все специально сделано. Блин, тут провалится начинает. Может быть, это летом кто-то здесь делает. Может, как вон парник. А? Так, ветер какой сильный. Так, именно в этом месте, вот где огорожено, только здесь мох. Почему-то нигде больше нету. Очень странно, правда? Причем этот мох как будто специально выращивают. Если бы хороший фотоаппарат был, он бы... Посмотри, ты нагнись, и тут такие маленькие, видишь? Вижу, да. Интересно как. Нет, а главное, смотри, вот эти красные, этот мох это песок. специально сделали. Потому что больше я нигде Коле сказала, нету. выделили, огородили территорию, и такой как пласт мох. А или зачем? что, выложили, да? Для чего? Вот Не вопрос. знаю. Вот вопрос. И по периметру какие-то стоят. Это же не урны А же, вот эти там стоят. Нет, это не урны. Да. Да. Вот странно, какой-то кирпичный песок. Это урна? Я же говорю, что это что-то специальное какой-то сыр. Наверное, здесь какой-то навес ставят. Вон там вот лежит. Тент, да, вон тент лежит вдали. Да, то есть здесь ставят тент, неизвестно для чего, но в общем, корпоративы Может, это какие-то. Может быть, всё что угодно может быть. Да, Прикольно, может да? быть. Да. Сам. А у меня, ребята, и дикая мята. Какой-то монастырский сбор. А также Слышь, что-то для невероятной мой чай радости. горячее, между прочим. Мой, твой? Мой. А, ну так естественно, у тебя ж термос невероятный. Необыкновенный. Сейчас почувствуешь. Пей. Оля, держи. Пей, обожжешь небо. Да? Не, самое то. И, ребята, рулет тоже очень вкусный. Так что мы... Давай, Оль, тебя засниму, как ты лопаешь. Делимся с вами. Рулетик, видите, с маком.
Да. Так что делимся У с меня хоть вами. шапка не на быкрень. Говорят, еда это священнодействие, поскольку мы живем за счет нее, поэтому церемониал еды Знаешь, каждый выбирает очень сам. важен. Можно все есть, любят. чтобы жить, а можно жить, чтобы есть. Да, все равно слово есть присутствует. И в том, А где есть? и в другом варианте. Жить, чтобы есть. И есть, чтобы жить. А там, получается кстати, тоже красиво, 4 вот там. вида травы. У меня чай и это. Ребята, еще раз вам дарю эту красоту вокруг нас. Да. Ну вот наш пикничок завершается сейчас, Стоим но мёртвым. поход продолжается. Ну кто-то мерзнет, кто-то Я правда, согрелся. это так, Вот там вороны что-то так кричат, как будто лисицы вдали там. Вот, полетели. А у них сейчас, наверное, вороньи свадьбы начинаются. Вот, слышите? А вот издалека наш. Ну, сейчас все соберем. В дорогу. Все-таки все ручки греют. Ну, греется, да. Бутылки мы с собой возьмем. Или что? Ну да, они ж легкие уже теперь. Ну а где мы тут здесь более-менее убраны? Так, ребята, ну все, мы готовы, все собрались. Все бумажечки сожгли. В такую И погоду теперь мы самое бутылки лучшее это- тащим. Коля это тащит брюхо бутылки, чтобы помочить в выкинуть. болоте. Вот, а сейчас А мы еще рыбу идем. выпускаем только в камеру. Значит, у нас... А сейчас мы идем, поскольку мы путешественники и у нас приключения, Помочить брюхо мы в идем в болоте. эту сторону. Всё-таки проверить. Нелегкая эта Можно ли там пройти? из болота Или тащить все-таки мы бегемота. куда-то упремся в болото? Вот сюда. Не надо забираться куда-то далеко. Да. Вот Коля говорит. Коля шутит. Изобразить панику, что я не знаю, Так. куда я попал. Ну здесь мы шли, поэтому я включу там, где мы не шли. Сейчас у нас темнеет в 7 часу, в 6 еще даже светло. И вот мы выходим в совершенно новое место, ребята. И смотрите, мы упираемся опять в протоку. В протоку, но здесь какая-то тропиночка пока еще вьется. Мы по ней идем. И вот это болото, в котором нам говорили, что мы упремся. Испугались, да, испугались. Ну что, ребята, действительно нам здесь не пройти. Мы просто убедились в этом. Или есть какие-то ходы? Давайте Нету будем там. анекдоты скабрезные рассказывать. Зачем, господи? Ну так же весело. Кому? Сейчас еще давай еще ноги тебе. Кому весело? Ну посмотрите где. Сейчас мы еще посмотрим, осмотримся. Вот сейчас мы попробуем еще один у нас. Ну, тропинка... О, ничего себе, ветки отрываются. Прям смотрите. Ветки ломает. Да ладно, что мы там... Мы выпили по пару капель шампанского. Так, ну это, ну тут нам надо доски какие-то прокладывать, чтобы пройти. Не пройти, да? Ой, ну хоть повернись, да, посмотри. Ну, бред это. И всё. там дальше Бред. тоже вот. Ну там, да, там вода. Всё, назад. Я же сказал Как сразу, жалко, я сразу как сказал. жалко. говорю, Так что- хочется Ладно, здесь чё ты, идти. мы за- Посмотри, как далеко Тобой туда там. идет эта Там протока. красиво. Давайте посмотрим, как далеко идет Однажды протока. один старик Нет. А, нашел кстати, портянку. потому что мы не совсем в лесу, Да? а на берегу озера, да. Наверное, поэтому. Так, вот я вам покажу протоку, как далеко она идет, как нам обходить сейчас придется. Так, и вот тот берег, видно, тоже заболоченный, там тоже около озера не пройдешь. А озерцо-то, вы видите, большое, красивое. Да. Прикинь. Что это Смотрите, такое? какие фиолетовые ключики. Ребята, вот я хочу показать солнышко сейчас какое. Я снимаю, да. Смотрите, какое там солнце.